Всем привет! Сегодня хочу поговорить об идеальных базовых источниках для самообучения, потому что, в принципе, самообучение очень страдает от несистематичности, от отсутствия базы, потому что вам что-то нравится, вы что-то пытаетесь учить, проверять, находить источники, что-то читать, что-то смотреть, и, в общем, это такая очень шаткая конструкция, это такие леса, а не полноценное здание, которое вы строите, и, в принципе, любой источник, который становится базой, от него легче оттолкнуться, на него легче потом нагромождать остальные знания. В общем, это очень важный компонент. И то, каким он будет, это такой краеугольный камень ваших знаний, потому что то, что первое, то очень важно будет, то на него за счет того, что будет навьючиваться. И если вы что-то такое псевдонаучное, что-то странное, что-то слишком попсовое узнаете, это останется в вас, и потом искоренить очень несложно, по себе очень хорошо это знаю. И все эти способы, которые я буду говорить, они не новые, они не уникальны. Вы о них обязательно знаете, но мы забываем, мы что-то пропускаем. Я хочу вам напомнить эти способы, где же можно найти тот самый идеальный первый базовый источник для ваших знаний. И я буду больше говорить в контексте какого-то учебника, какой-то книги, потому что я консерватор. Я считаю, что первый учебник лучше, чем какое-то первое видео или научпоп литература, что-то такое. И первое, о чем я хочу вам напомнить, это бесплатные онлайн-курсы. Но не сами по себе онлайн-курсы, хотя тоже можно посмотреть, вообще понять, то ли вы хотите учить или не то, из чего состоит эта наука, которую вы хотите постичь, или тот навык, или еще что-то. В общем, просто для ознакомления с тем, куда вы хотите продвигаться, с теми знаниями. Но в этом случае я все-таки рекомендую зайти в список литературы. Большинство хороших курсов имеют под собой, под каждой лекцией иногда даже список литературы или учебник, на котором они опираются в основном, или упоминают часто и так далее. В общем, это, скорее всего, будет то, что популярно сейчас в той науке, которую вы хотите изучить, то, что базовое и так далее. Потому что когда какой-то такой, особенно вводный курс, всегда начинает с базы, поэтому, скорее всего, какие-то источники они вам подскажут. Следующий момент, о котором я хочу напомнить, это поиск списка литературы. Вы можете поискать в интернете, есть и учебные планы, и просто какие-то списки литературы, списки рекомендованной литературы там, для поступающих, для поступивших и для определенных каких-то абитуриентов, студентов и так далее. Есть еще много списков литературы, которые находятся в общем доступе. Вы можете их найти потом по тому направлению, в котором вы продвигаетесь, изучите их, и я очень рекомендую их сравнивать. То есть там, где больше всего пересечений, значит, это более популярная книга там, или учебник, значит, это что-то хорошее, проверенное, чем пользуется большинство людей, которые в вашей сфере, в которую вы хотите войти в эту сферу, скорее всего, это будет что-то важное, нужное, и вы можете этим пользоваться. Следующее, о чем я хочу поговорить, это научпоп. Здесь я опять-таки хочу поговорить о списке литературы. Хороший научпоп всегда имеет хорошую литературную базу, на которой он строится. И опять-таки, очень часто, если автор хороший, он упоминает какие-то основные учебники, какие-то основные источники, которые больше всего на него повлияли. Если он варится в этой сфере, в которой вы хотите, то, скорее всего, он это укажет, и вы можете выкопать их в списке литературы. Еще я заметила, очень часто сейчас стали давать комментарии под список литературы, какой-то там автор в названии, еще какой-то комментарий рассказывает, что это дает, что там есть, чего нету, что вы узнаете и так далее. Хорошо бы найти такие вот научпоп книги и изучить их список литературы. Если взять несколько книг, опять-таки сравнить, найти состыковки, и тогда можно выбрать для себя подходящий вариант. Следующее – это блогеры в теме, которые занимаются тем направлением, которым вы хотите развиваться. Но не забывайте, все мы люди, мы можем ошибаться, я тоже ошибалась в своих видео ранее, я потом старалась переписывать другие видео, делать, исправлять саму себя. Но мы не всегда знаем о том, что мы ошибаемся, мы не преподаватели. Даже преподаватели могут ошибаться, но в любом случае вы можете найти того человека, который подходит лично вам, который развивается в той сфере, которая вам интересна. Это может быть и YouTube-блогеры, Instagram-блогеры, просто какой-то блог там, в письменной форме вести и так далее. Вы можете его найти, и те, кто не жадные, они делятся своими литературой. У меня было такое, мне надо было какое-то определенное направление, я нашла американского Instagram-блогера, который выкладывала чуть-чуть свои конспекты, и я там подсматривала названия исследований и учебников, и мне это очень помогло. То есть это тоже один из способов, как добыть хороший список литературы для базы.
Еще одна очевидность из очевидности – сходите в библиотеку. Вы даже не подозреваете о том, что может храниться в библиотеке. Я тоже иногда забываю о том, что они есть, хотя я раньше сидела, сейчас, конечно же, не посещаю сильно часто общественные места, но в любом случае в каждом городе есть достаточно крупная библиотека, которая располагает той или иной литературой, и вы можете даже не подозревать о том, что по вашему направлению там что-то может быть. Тем более, что сейчас есть электронные каталоги, где можно все просмотреть. Возьмите физически какие-то книги, полистайте, посмотрите, опять-таки сравните, прочувствуйте, откликается ли это у вас, помогает ли это вам, что оно вообще вам дает, какое направление и так далее. В общем, посидеть в библиотеке, если там есть соответствующая литература или около того, это очень полезно, это вам даст, знаете, такое еще общее представление, вот ту самую почву, от которой вы потом сможете дальше отталкиваться, строить свои знания и продвигаться в самообучении. Еще один момент, на который вам стоит обращать внимание, это актуальность информации. То есть, да, есть какие-то базовые учебники, есть какие-то базовые знания, которые нужны в каждой науке, они есть. Но бывает такое, что наука слишком продвинулась, и вам не нужно так сильно копаться в этой базе, потому что она сильно устарела, она сильно уже такая, ну, просто прошлый век совсем уже. То есть наука вообще далеко-далеко ушла, поэтому я не рекомендую вот в таких случаях как-то сильно погружаться в истоки. Можно немножечко их узнать и дальше уже продвигаться. Поэтому очень важно проверять актуальность того, что происходит в той науке, которую вы хотите освоить. Смотрите какие-то новые источники, какие-то свежие блоги, свежие книги. И, кстати, для актуальности очень хорошо подходит Google Академия и Amazon. Google Академия, там сборник всех научных работ, там и журналы, и отдельные статьи, и учебники, и книги, и так далее. Вы можете просто отсортировать по году, посмотреть, что сейчас есть, что сейчас актуально, какие направления сейчас развиваются и так далее. Просто за счет того, что там можно взять последнюю пятилетку и посмотреть, что происходит в науке. По поводу Амазона тоже можно по отзывам, там очень много отзывов, просто посмотреть в рейтинге учебников и книг по вашей теме, что самое актуальное, какие отзывы, какие там премии, бестселлеры и так далее, тоже поможет вам создать такое вот представление о том, что сейчас происходит в той науке, опять-таки, в которую вы хотите попасть. И последнее, о чем я хочу сказать, это то, что не зацикливайтесь на одном источнике. Да, я сказала, что один источник базовый, он важен, он нужен. Это то, на чем вы будете дальше строить свои знания, но бывает такое, что учебник подходит по всем параметрам, он идеальный, он актуальный, все прекрасно, замечательно, его все советуют, но вам это не интересно, вы не можете его читать, вы путаетесь, в общем, не ваш источник. Вот такое бывает. Каким бы он ни был идеальным, вот в вас он не попал. Такое бывает. Во-первых, если вы уже его приобрели, просто отложите. Возможно, вы до него не дозрели. Такое бывает, вам не хватает знаний, вы путаетесь, устаете, и оно не ваше. Всегда можно откатиться назад, посмотреть видосики, посмотреть какие-то блоги, опять-таки взять какой-нибудь курс, желательно бесплатный. Я всегда настаиваю на том, что сначала пробуйте все возможные бесплатные варианты, а потом только покупайте что-то. То есть всегда нужно быть более гибким. Да, это важно, но что-то менять, что-то на что-то менять, в этом нет ничего криминального. Это нормальный процесс, особенно в самообучении, потому что здесь мы сами руководим процессом, и если там вам не понравилось вообще то, чем вы начали заниматься, но бывает такое. Вы всегда можете это отложить, вы там не потратили, скорее всего, в этот момент еще много денег, вы не поступили в университет, и вам не нужно тарабанить это все еще лет 5. Вот, в этом и прелесть. Так что всегда старайтесь как-то трезво подходить к этому процессу. Да, поработать придется, да, поискать придется, потому что нет универсального какого-то совета, нет идеального эталонного учебника по каждому направлению науки, техники, навыку. Всегда придется выбирать, принимать решения, от этого никак не уйдешь никуда, поэтому старайтесь все-таки немножко мягче к себе относиться, не подошло, ищите дальше. Все, мои хорошие, подписывайтесь, ставьте лайк, до следующих видео. Пока-пока.